Сёння Святлана Ціханаўская абмеркавала ўзмацненне гвалту ў Беларусі з амбасадарамі Даніі, Нарвегіі, Фінляндыі, Нідерландаў, Швецыі, Канады і Ірландыі. Беларускі палітык заявіла, што сітуацыя патрабуе ўжо эканамічных санкцыяў супраць фірмаў кашалькоў Лукашэнкі, а таксама абмяркоўвалася пытанне абмежавання закупу нафтапрадуктаў і іншых вырабаў дзяржаўных прадпрыемстваў. У чацвер Еўразвяз можа разгледзець пашырэнне санкцыяў супраць Лукашэнкі. Велізарную ролю тут грае нашая дыяспара, і ўжо зараз хацеў бы запрасіць да размовы заснавальніка беларускага свабоднага тэатра, а таксама судырэктара Creative Politics Hub Мікалая Халезіна. Спадар Мікалай, вітаю вас. Добрый день. Спадар Мікалай, вы, ведаю, таксама шмат робіце для таго, каб уласна звярнуць увагу заходніх палітыкаў на тое, што адбываецца ў нашай краіне. А ці вы задаволеныя гэтай навіной, што нейкія чарговыя санкцыі хочуць у чацвер абмеркаваць? Наколькі гэта адпавядала вашым чаканням? Это не соответствовало нашим ожиданиям, потому что о санкциях мы начали говорить еще в июне. Вот когда первые появились арестованные люди, когда начали арестовывать в том числе кандидатов в президенты, мы сразу начали говорить, что надо готовиться к самому худшему варианту развития событий. Поэтому нужно вводить санкции заранее, чтобы к дате выборов мы уже подошли к моменту, чтобы Лукашенко понимал, что над ним нависает этот дамоклов меч. Но нам сначала говорили про ковид, потом нам говорили про августовские отпуска, и в итоге мы только в августе начали первый раунд санкций. Это даже не сначала речь шла не о санкциях, а о резолюциях. Резолюции были приняты везде о непризнании лукашенковского режима. И дальше пошла речь о санкциях. Были первые списки, но это было не важно, сколько будет в первых списках, потому что важно было сам старт этого процесса. Дальше мы подготовили по персонам очень объемную информацию. Дальше подготовили по кошелькам режима и по, собственно говоря, секторальным санкциям. Но все это было замедлено. Это было замедлено и в Евросоюзе, это было замедлено и в США из-за выборов. Поэтому мы как могли давили, но в итоге время мы потеряли достаточно много. И сейчас говорим о том, что еще дальше, затяжка времени, это будут еще гибнуть люди. Поэтому для нас это в это время слишком дорого. Спадар Мікалай, толькі хацеў бы падкрэсліць, што менавіта з боку беларускага боку, назовем гэта так, гэтыя спісы і прапановы захадаў, якія варта ўвесці супраць лукашэнкаўцаў, яны ёсць, гэта гатовыя. Тут зараз, я так разумею, ініцыятыва выключна і абсалютна на баку, назовем гэта так, еўрапейскай бюракратыі. Абсолютно. Абсолютно. И вот сейчас мы ждем с нетерпением, активно ждем среды и четверга, потому что в среду будет голосование по акту о демократии для Беларуси в США, в Конгрессе. Это акт, который, я напомню телезрителям, что это акт, который был принят в 2004 году. И этот акт постоянно дополнялся и изменялся. Туда вводились санкции, там оговаривались методы давления и так далее. Этот акт будет сейчас, нынешняя версия, должна быть принята в среду. В этом акте есть временные рамки, по которым должны действовать государственные структуры. Например, по полному расследованию о собственности Лукашенко в каких бы то ни было странах ФБР обязан предоставить отчет в течение 90 суток. И так оговорены все механизмы. А в четверг будет голосование по новому раунду санкций в ЕС. И все документы там лежат, мы не знаем, они работают над обоснованиями, на самом деле это самая важная работа, потому что просто так забросить список и предложить его, этого мало. Вы должны составить на каждую персону, на каждый субъект отдельный эвиденс, отдельное обоснование, почему этот человек или эта структура входит в этот список. И с этим самые большие проблемы, потому что количество людей, которые делают это профессионально,
очень немного. Мы их всех, собственно, собрали, и все они сейчас работают тут уже цельно, и группа, двумя даже группами, поэтому очень надеемся на то, что этот список будет более масштабный, чем был предыдущий, и санкции будут касаться не только персон, но и кошельков режима, и их фирм, и, возможно, даже секторов экономики. Спадар Мікалай, літаральна апошняе пытанне. Недавно Лукашенко заявіў, што захад яму нічога зрабіць не зможа, па сутнасці яго не зможа нікуды схіліць. Пытанне такое, вось ведаем, што тое, што адбываецца ў Беларусі, дыктатуры былі таксама ў розных краінах. Ці сапраўды гэта так, што свабодны свет не можа дапамагчы зрынуць вось беззаконня і нейкія такія пачварныя дыктатуры? Ці гэта абсалютна ўсё ж такі хлусня? Ну, этот человек находится давно уже в неадекватном состоянии, поэтому он и городит то, что городит. Но почему же тогда в 2011 году, когда только Соединенные Штаты Америки, даже Евросоюз не успел принять, только Соединенные Штаты приняли санкции экономические по секторам экономики, и тут же Лукашенко начал освобождать политзаключенных. И политзаключенные были практически все освобождены досрочно. Поэтому вот этот весь разговор о том, что санкции никому не страшны, не это, ну пусть он это говорит, но почему его чиновники бесконечно пытаются сейчас торпедировать этот процесс? Бесконечно. И если санкции не страшны, тогда нечего ему бояться. Тогда не надо Макееву пытаться уговаривать всех, чтобы санкции не вводились, чтобы к нам не подъезжали вот эти вот бизнесмены со своими оборотами, кто там, а кто в списке, а кто не в списке. Не вам какая разница, вы же не боитесь санкций, поэтому не волнуйтесь. Сапраўды, спадар Мікалай, гэта падобна на нейкае такое самаўнушэнне, як з той гісторыі пра так званы крэпкі арэшак, калі проста самых сябе пераконваем, што нічога злачынцам не будзе. Спадар Мікалай Халезін, судырэктар Creative Politics Hub і стваральнік беларускага свабоднага тэатру, быў маім і спадарства госцем.